Вчера в Армении прошел парад, на котором было представлено вооружение, о котором еще совсем недавно многие из нас могли лишь мечтать. И речь идет не только о самой технике. Этот парад стал мощным психологическим и моральным сигналом как для военнослужащих и сотрудников силовых структур, так и для значительной части общества, а также фактором, способным повлиять на баланс сил в регионе. Судя по реакции в сети, увиденное стало неожиданностью и для общества вероятного противника. А значит, вполне логично ожидать попыток снизить или вовсе обнулить психологический эффект от произошедшего. Потому что подобные мероприятия – это не просто демонстрация техники, это демонстрация воли, возможностей и тех изменений, которые происходят в армии и в государстве в целом. И вот тут в дело вступают местные эксперты и предполагаемая агентура влияния противника. Причем не через нормальную критику или профессиональную дискуссию, а через дешевые оскорбления, попытки принизить роль командования и дискредитировать его в глазах подчиненных и общества. Видимо, если бы все действительно было настолько плохо, как они пытаются представить, не пришлось бы опускаться до столь примитивных методов. Остается надеяться, что некоторые делают это по глупости и ради дешевого хайпа, а не потому, что давно продали собственные принципы за копейки. В противном случае это уже выглядит как торговля репутацией, когда ради чужих интересов и сомнительных выгод люди готовы публично ставить под сомнение не только себя, но и интересы собственной страны. Армения на параде ко Дню Республики продемонстрировала вооружение и военную технику, закупленные у Ирана, России, Индии, Франции и Китая. Среди представленных систем российские ТОС-1 и комплекс радиоэлектронной борьбы Поле-21, индийские РСЗО «Пинака», французские самоходные гаубицы «Цезарь», а также иранская система ПВО малой высоты «Маджид». Кроме того, на параде были замечены и китайские беспилотники. Армяне, конечно, красавчики, время зря не теряют. И дело здесь даже не только в красивой картинке или в самой технике. Впервые за долгое время у меня появилось ощущение, что Армения реально пытается выстраивать собственный военно-промышленный комплекс, а не просто надеяться на кого-то со стороны. На площади республики показали разведывательно-ударные роботизированные системы «Волк», тяжелые артиллерийские и зенитные комплексы, систему РЭП-САРД, французские бронемашины «Бастион», минометы «Раздан» и «Сыван», производство армянской компании «Арсенал». Но больше всего внимание привлекли именно армянские беспилотники. Разведывательно-ударные БПЛА, дроны «Камикадзе» для подавления ПВО, комплексы ДДС-1 и МДС-1, беспилотники «Лук» и противотанковые комплексы «Низак». Да, многие говорят, что этот монстр «Лук» на самом деле китайский БПЛА SH-4. Пусть будет так. Я не претендую на то, чтобы выдавать китайское, индийское или иранское вооружение за армянское. Самое главное, что все это находится на вооружении Армении, а остальное – формальности. Переименовали, не переименовали и так далее. При этом важно отметить, что представленные ниже образцы, о которых пойдет речь, являются именно армянской разработкой. На военном параде в Ереване были показаны армянские беспилотные летательные аппараты «Пчела-1», размещенные в транспортно-пусковых контейнерах и относящиеся к современным решениям отечественного военно-промышленного комплекса. В рамках парада также был продемонстрирован армянский беспилотный авиационный комплекс «Дьявол-К». И вот на все это смотришь и понимаешь одну простую вещь. Как бы нас ни пытались убедить в том, что без России Армения ничего не может, реальность постепенно начинает показывать совершенно иное. Армяне всегда были сильными инженерами, конструкторами и разработчиками. И когда мы видим, как государство наконец начинает вкладываться в собственные технологии и производство, результат не заставляет себя ждать. Да, впереди еще огромный путь, но сам факт того, что Армения начинает делать ставку на собственные разработки, на своих специалистов и на собственный ВПК, лично у меня вызывает уважение и осторожный оптимизм. Министр обороны Армении Сурен Папикян в телеэфире фактически подтвердил ровно то, о чем я говорил ранее сегодня. На параде было показано именно то и ровно столько, сколько было необходимо. И это далеко не предел. Отметим, что в обновленном гербе вооруженных сил Армении был изменен центральный символ на щите орла. Теперь на щите орла размещен восьмиконечный крест солнца, а в правой лапе – меч, в левой –
крест Ашота II Железного, армянского царя X века и покровителя армии. А открытый клюв орла символизирует боевую готовность и бдительность. В Министерстве обороны поясняют, что новый символ имеет культурно-историческое значение и выбран как универсальный знак преемственности и защиты. Отдельного внимания заслуживает и новая форма вооруженных сил Армении. Армейская экипировка была полностью обновлена и на сегодняшний день полностью соответствует стандартам НАТО, как по эргономике, так и по функциональности. Речь идет не просто о внешнем виде, а о современном подходе к экипировке. Качественные материалы, удобный крой, адаптация под боевые условия, совместимость с разгрузочными системами и средствами индивидуальной защиты. Важно и то, что новая форма производится американской военной компанией, специализирующейся на экипировке для армий стран НАТО. Это еще один наглядный сигнал того, что трансформация армянской армии носит системный и практический характер, а не является показной. Премьер-министр Армении Никол Пашинян, в свою очередь, заявил во время брифинга с журналистами, что зарубежные государства уже заключают многомиллионные контракты с предприятиями военно-промышленного комплекса Армении. Об этом он сообщил 28 мая, отвечая на вопросы о развитии ВПК и армии в целом. По словам Пашиняна, крайне важно увеличить финансирование науки от 2,5 до 2,7 раза, а также повысить заработные платы в научной сфере от 100 до 300%. Он подчеркнул, что наука должна быть привлекательной для молодежи, поскольку вклад отечественных ученых является критически важным для развития ВПК. Пашинян также сообщил, что лично присутствовал на открытиях заводов, однако эти визиты намеренно не освещались публично. Задача заключалась в создании условий для становления военно-промышленного комплекса, и, по его словам, этот процесс уже идет. Развитые страны заключают многомиллионные договоры с нашим ВПК. У Армении есть большой научный потенциал и серьезные традиции. Производственные мощности – это важное и сложное дело, но без содержательной научной основы невозможно обеспечить устойчивое развитие всей системы, отметил премьер-министр. Он выразил уверенность в том, что через 5 лет на военном параде продукция отечественного ВПК будет представлена значительно шире. Отдельно Никол Пашинян прокомментировал визит Марко Рубио, заявив, что он был связан с согласованием финального текста соглашения по ТРИП. По его словам, точная дата завершения согласования была неизвестна заранее, а после достижения договоренностей возникла необходимость официально зафиксировать результат. Именно с этой целью госсекретарь США прибыл в Армению и парафировал документ, обеспечив дальнейший процесс подписания и ратификации. Кроме того, Соединенные Штаты помогут Армении создать новую геологическую карту страны. Пашинян отметил, что за последние годы отрасль претерпела серьезные изменения. Минералы, которые 40-50 лет назад представляли исключительно геологический интерес, сегодня приобретают ключевое значение для экономики, искусственного интеллекта и космических технологий. Он пояснил, что сейчас разведка недр все чаще проводится не классическим бурением, а с использованием космических технологий, позволяющих сканировать слои почвы. По сути, речь идет о создании новой геологической карты Армении при поддержке США. В ходе выступления Пашинян также сделал ряд резонансных политических заявлений. Он напомнил, что когда в свое время Серж Саргсян говорил об оружии 80-х годов, он этим хвастался. Однако по состоянию на 2018 год более 70% вооружения Армении относилось не к 80-м, а к 70-м и даже 60-м годам. Комментируя ситуацию вокруг Гагика Царукяна, Пашинян заявил, что тот включил Андраника Теваняна в свой список по указанию иностранной спецслужбы. В адрес самого Царукяна премьер допустил жесткие формулировки, заявив, что вопросами его деятельности также займутся соответствующие органы. Отдельно Пашинян подчеркнул, что Армения не только не выйдет из ЕАЭС, но и намерена использовать имеющиеся рычаги для защиты собственных экономических интересов. Он выразил удовлетворение тем, что Ахалкалаки-Карская железная дорога открыта для экспорта через территорию Армении, и сообщил о планируемых встречах бизнес-делегаций для изучения потенциальных рынков вдоль этого маршрута. По его словам, армянской экономике ничего не угрожает,
ожидаются миллиардные инвестиции, хотя существуют факторы, создающие определенную напряженность в армяно-российских отношениях. Пашинян отметил, что Армения не может позволить собственной железной дороге оставаться в статусе металлолома, поскольку она обладает огромным транзитным потенциалом, и работа с российскими партнерами по поиску взаимовыгодных решений будет продолжена. На этом фоне министр иностранных дел России Сергей Лавров, комментируя заявление Пашиняна об отсутствии опасений в случае роста цен на сырье из России, заявил: «Если Пашинян считает, что Армения разбогатеет, пусть обеспечит». Дополнительным сигналом стало сообщение о том, что с 30 мая Россия ограничивает ввоз плодоовощной продукции из Армении. По данным Россельхознадзора, под ограничение попадают томаты, огурцы, перцы, зелень и клубника. До выработки алгоритма по обеспечению безопасности отгружаемой продукции. Соглашение о стратегическом партнерстве между США и Арменией, в свою очередь, вызвало резкую реакцию в Москве. Секретарь Совета безопасности России Сергей Шойгу заявил, что данный документ больше похож на помощь в предвыборной кампании, чем на полноценное стратегическое партнерство. Возникает логичный вопрос: что именно американцы будут искать в недрах Армении? Во-первых, это уже не ваше дело, а во-вторых, как уже пояснил Пашинян, Армения и США совместно создадут новую геологическую карту страны для поиска стратегически важных минералов и редкоземельных металлов. Речь идет о ресурсах, которые ранее не представляли интереса, но сегодня стали критически важными в эпоху искусственного интеллекта, высоких технологий и оборонной промышленности. Пишите ваше мнение в комментариях обо всем вышеуказанном и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропускать самые важные новости мира и нашего региона.